Здравствуйте, меня зовут Сергей, и сейчас я вам покажу, как сделать простой и довольно-таки красивый рисунок на кубике 3 на 3. Располагаем кубик под белой частью к себе, лицевой. Делаем вот так вот, право вверх, лево вверх. Поворачиваем кубик весь против часовой стрелки. Право вверх, лево вверх. Повторяем эту операцию, пока не получится вот такой рисунок. Вот такой рисунок получился. Собирается кубик тоже довольно-таки просто. Те же самые движения. Все так же само. Вот. Спасибо за внимание. Пока.